меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз смыла кошка в унитаз. А пока вода бежала, я ее за хвост держала. У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз выбила я кошке глаз. Да не камушком, а кубиком с васильком голубеньким. У меня пропала кошка, а зовут ее Матрешка. Почему она сбежала? Я ее не обижала. Только помню, как-то раз посадила кошку в таз. Я ей мылом, а чтоб она не убежала, я ей кирпичом прижала. Я ей мылом намыляла, а потом сушить повесила. Кошка сохла, потом взяла и сдохла. Ой, нашлась моя Матрешка! Только тухлая немножко. Умничка.